Кондрат Крапива. Сова, осел да солнце. Сова летала по ночи, с собой птушкам смерть сносила. Халтурный спел им перечи, сама там драла и сама ж и голосила. Да так не убачила, як нахопился день, и солнце яркого промень, да решты осляпил ей в очи. Сова уцячи тут хоче, да только вось лететь не может, а поблизу да пламя нигде. Заплакала сова в беде, ну кто ж сове поможет? На счастье ей тут лес послал знакомого осла и каже: не плачь, сестрица, ты надто не бедуй, с беды мы вырвемся сами, и солнцу нам не придется скорыться. Я в уши долгие на солнце наведу и заслоню его в ушах, як темром всю покрыю галу, як з гіне прикрыє светло, так ты ляти себе в дупло тады помалу. И наш осел за працу взялся щиро, як можна в уши свои щиры, він растопырил, распрестав и после солнца стал. Коли ж налево глянул косо, светла там яркая полоса, ён гоп у левый бок, хай после глядеть светло и справа, тады назад ён скок, нарешті бачить дрэнна справа. Скакал, скакал и уже на силу ходит, а солнцу все ніяк не шкодит, ни капли не помог себе, а вочы осляпил себе. И вот со сну нарешті ясно стало, каб солнце заслонить, в уше ослиных мало. Вось гэту правду едких слов несу обуренных на сол и их заступников ослов.